Всем огромнейший привет! Мне очень приятно быть снова с вами. И сегодня мне еще одно видео. Это у меня заказ наконец-то пришел из компании Oriflame, из каталога номер 7. Вот такого каталога, я думаю, вы все знаете этот каталог, и некоторые уже делали люди. Вот э, этот каталог уже заказик, и наконец-то и мне пришло. Так что также хочу э, показать то, что мне пришло. Кому это интересно, приятного просмотра. И еще, да, хочу еще сказать, что ну, заказы, конечно, не очень большие, маленькие. Не так, как в Эйване. Ну, и, слава богу, хоть что-то и то хорошо. В первую очередь хочу вам показать вот такой карандашик для губ. Пришел. Если вы помните, это на последней странице. Именно по скидкам шел 20 гривен. И это у нас карандашик называется ⁇ Нежный, пастельный ⁇ это номерок 240-34. Вот такой он идет. И сам карандашик. Сейчас я вам покажу. И сам карандашик. Вот такой. Именно более идет, как и под цвет губ. Вот так. Как раз он подойдет и под любой блеск, и также и под э, помаду. Так что надеюсь, что понравится. Дальше. Заказали у меня еще вот такую пэмзу. Я в предыдущем видео вам рассказывала, что я себе тоже такую показывала даже, что я заказал вместе с набором для ног. И решили этот раз у меня также заказать вот такую пэмзу. Я раз, раз, разрекламировала и решили также попробовать. Вот так. Дальше. Ну... Пришла еще одна водичка туалетная. Я, конечно, ее открыл, потому что мне надо проверить. Нормальная бутылка, ненормальная. Это у меня заказал мой брат. Вот такая водичка. Все вы прекрасно помните. Это у нас идет э, Men's Collection Dark Wood. Это э, вечерний аромат. Я вам рассказывала о этой воде. Мне очень нравится. Я же две покупала. Одну, типа дневный аромат, а один вечерний аромат. И когда вот и... Э, как вам сказать, брат, когда попробовал вот именно вот этот э, аромат у меня, ему очень понравилось. И он также решил заказать себе такую же самую водичку. И это у нас, хочу сказать, сколько здесь, 75 мл идет. Она была в слюде, вот так. Ну, я, конечно же, открыл уже в слюде, очень хорошо запакованная. И даже если и на подарок, очень хорошо. Им наш имеет богатый вид. И плюс еще очень хорошо упаковано. Так что даже не стыдно подарить. И сама вот бутылочка. Ну, вы все помните. Я вам показывала. Вот такая бутылочка. Ну, аромат просто, просто, просто класс. Мне очень понравилось. И я знала, что вот в Арифлайме не такая водичка стойкая, как в Эйвоне. Ну, вот эта водичка оказалась также стойкая. И мне очень понравилось, что она именно вот очень хорошо стойкая. Я довольный остался. Вот так. Дальше. Также, если вы помните, на, на последней странице были вот такие скидки на бальзамчики. Ну, как же я не возьму по 10 гривен почему бы и не взять? То я взял и, один бальзамчик это у нас идет миндаль. Ну, вот такой. И, думаю, вы все знаете. Но рассказывать о таких бальзамчиках не буду. Все вы знаете, что они очень хорошие, вообще просто классные! Вот, вот такую. Не очень вкусно пахнет. О, Боже, я вообще обожаю такие ароматы. Я вообще просто тащусь. Дальше. Потом я заказала еще себе черная смородина. Вот такой. И мне еще подружка также заказала такой же самый. черную смородину. Ну, одну я могу открыть, потому что это равно... Сейчас я вам покажу. Вот такой. Очень интересный такой вот баночка. Вообще нравятся такие баночки. И я надеюсь запах. Еще даже не нюхала. Сегодня вот все пришел, забрал и сразу вам показываю. Также очень такой смородиной пахнет. Вообще очень вкусно. Сладковатый. Вообще просто бомбезно. Дальше. И последнее, это я себе еще заказал кокос. Очень, ну, я услышала, что очень много кому не нравится запах кокоса, но ну, я вообще люблю такие тоже запахи. Очень не нравится. Вот, сам он, вот такая, коричневенькая. И попробуем сейчас. Ой, пахнет как Баунти. Очень-то вкусно, кокосом. может даже что-то с шоколадкой захотелось Баунти. Ах вкусняшка. Я очень довольна, что я это взяла. Слава Богу. Хорошая штука. Также была там, если вы помните, если вы по этому каталогу номер 7, да, если любое что-то нибудь вы берете, то был праздник День Детей, да, и там дают подарки и подарок может попасться любой, или для мальчиков, или для девочек. Но так как мне попалось, конечно же, для девочек. А для девочек это попалось вот такие резинки. Называется рампунцель. Вот такие вот резиночки. Слава Богу, что мне хоть есть кому их отдать. Вот. Я как раз подарю своей племяннице. И как раз будет очень хорошо. И кстати. Она пошла во второй класс. И как раз я думаю, эти резиночки ей подойдут. Вот такие они. Ну, и на, и на этом спасибо. Хоть что-то и то приятно. Дальше. Также я себе заказал. И мне очень было интересно попробовать, потому что я знаю, что в по, попереднем каталоге там был сухой шампунь для тонких волос. Но я так понимаю, это был и плюс для объема. Я, конечно, решил то не заказывать, потому что зачем мне тут объем. А вот этот, также в этом каталоге была новинка, здесь 150 мл, это у нас для жирных волос. И я решил попробовать, почему бы не. У меня очень часто, ну, вообще у меня слоны к жирноте. И я решил, конечно, почему бы не, и не попробовать именно вот сухой шампунь для жирных волос. Очень, конечно, интересно попробовать. И, и правда ли это, что будет голова чистая? Конечно, очень интересно. Ну, понятное дело, что в пустых баночках вам обязательно все расскажу. Очень интересно, и обязательно попробую. Дальше. Также, ну, как всегда, себе любимому, почему бы и не заказать. Я еще заказал также может ну это не новинка это было постоянно это вот серия для ног я думаю вы все знаете вот эту серию вот это от усталости ног и это идет пенка у нас вот вот такая она именно пенка понятное дело что надо перед нанесением хорошо сболтать вот вот такая у нее насадочка и здесь идет 150 мл, миллилитров, и я решил, конечно, попробовать, потому что это мусс, и у меня, конечно, никогда не было, вот, допустим, да, вот, мусс для ног, там, вот, такого не было. У меня всегда крема, да, там спреи и маски для ног, ну такое, ну именно чтобы муссом. это еще плюс от уже извините от усталости ног. Так как я, у меня работа стоячая, то у меня ноги каждый день, ну, через день, конечно, устают. Я просто уже не могу. И решил, конечно, попробовать. А вдруг и вот такая штучка поможет. Потому что я знаю, что в Reflame очень хорошие средства для ног. И решил попробовать. Чем черт не шутит? А вдруг будет классно и буду, конечно же, постоянно брать. Но сначала попробую. А потом вам скажу, как оно. Вот. Дальше. Это у меня заказали. Вот такая штучка. Тут 3,8 грамм. Я даже вот сначала не говорю, что вам было интересно. Вот такая вот коробочка. Ну, может кто-то и знал, может и, и, узнал, что это такое. Это идет блески для губ. Их там, если я помню, 6 оттенков. Сейчас, конечно, посмотрим. Это у меня заказала подружка, так что я могу спокойно открыть и вам показать. Она взяла себе. И я вам покажу. Нет даже не 6, а 8 штучек. Вот такие они идут. С разными цветами. Вот такие. Неплохие. И постараюсь, конечно, еще плюс открою. И так покажу вам без крышечки. Сейчас. Ну, понятное дело, что тут щеточка вот такая. Маленькая. Я думаю, что она, наверное, неудобная, потому что какой-то а, очень запакована не могу открыть. Вот такая. Ну, я думаю, что у нее есть именно нормальная щеточка для губ, так что этой, наверное, на ней не будет пользоваться. И сама вот такие вот бальзамчики, ну блески. Вот такие вот цвета идут, такие неплохие. Вот я так покажу, чтобы было лучше видно. Вот такие неплохие. Так что я надеюсь, ей понравится. <laughs> Она же очень хотела уже открыть, посмотреть. Я сказала, нет, подожди, я сниму. Потом, пожалуйста, смотри сколько хочешь. <laughs> вот, вот такая вот штучка. И последнее также, что хочу вам показать. Я же у меня заказик очень маленький. И что покажу, это также подружка заказала вот себе вот такую сумку. Вот такая сумка. Я думаю, вы все знаете о такой сумке. Сейчас я даже вам открою, потому что она уже хотела открыть, я говорю нет, подожди, просто покажу, как она запакована, кто может не знает. Сейчас извините шумшу-ушу. но это все быстро. Вот, вот такая вот сумочка, очень, кстати, неплохая. Вот, сейчас я вам вот, вот такая она. Неплохая сумка такая. Хорошая. Конечно, это тканевая сумка. Но я хочу сказать, что очень хорошо смотрится. И ничего страшного, что она тканевая идет. Здесь также вот ручки запечатанные. Вот так. И сам вот рисунок покажу. Потому что эта ручка мешала. Вот такой вот рисунок. И сама вот тоже по бокам и, моту, и эти шнурочки есть. Я так понимаю, их можно двигать и можно укорать ну, типа сумку вот сделать более. Сейчас попробуем более вот так сделать, чтобы было вот так. Именно более как бочечка. Ну такая неплохая сумка, я вижу. Также здесь вот твердая, низ твердый. Именно такой тоже широкий, неплохой. Сзади обычно идет она. И прошита очень хорошо. Нету никаких вот таких излишних швов вроде все хорошо нормально и середина покажу средина у нас вот такая ну, полностью вот вот такая вот серединка и здесь по бокам сбоку карманчик карманчик на молнии и еще два наружных типа для телефона еще для чего-то вот так и также вот такая молния сейчас я вам покажу вот, и вот так оно закрывается, да. Тут есть, конечно, э, вот именно боковые пространства, но думаю, ничего страшного, что они там и есть. Вот. Ну вот такая неплохая сумка. Можно спокойно идти гулять. Ну вот такая хорошая. Вот. И на этом все. Вот такой у меня был небольшой заказ. И я очень рад, что я с вами, что я вам все-таки показал то, что мне пришло. И я думаю, что вообще заказ будет очень маленький, но это еще так более-менее. И чуть-чуть что-то заказали. Ну, больше, конечно, я себе заказал. И также хочу вас поблагодарить. Спасибо, что вы у меня есть. И, конечно же, до новых встреч. Целую и люблю, Игорь. Пока-пока.